Всем добрый вечер, друзья мои. Я знаю, что монгольские ритуалы одни из любимых у нас ритуалов наших зрителей, потому что они очень быстро получаются. Не могу объяснить, почему так происходит. Может быть, потому что все-таки у многих, особенно жителей России, есть какая-то капля кочевой крови, если учесть, что 300 лет кочевники все же господствовали здесь. Кроме всего прочего, язык кочевых народов, он предполагает энергию внезапной удачи, потому как кочевники, да, собственно говоря, будучи бедными племенами, не имевшие родины, не имевшие богатства особого, в какой-то момент стали обладателями просто целых империй. И о чем это говорит? Это говорит о том, что вибрация энергии их языка, она больше настроена на внезапную удачу. Если, например, лечебные, целительные ритуалы на языке созидательных народов получаются лучше, например, закавказские ритуалы исцеления и прочее, потому как созидательные народы тысячелетиями развивали свои навыки, и их язык обладает энергией накопительства, энергией целительства, поскольку это целый опыт поколений, то у кочевых народов энергия языка, она больше предполагает внезапную удачу. Может, поэтому у многих людей, у которых даже близко нет, скажем так, как им кажется, кочевой крови, получаются эти ритуалы. Поскольку один из великих завоевателей мира Чингисхана, а именно Тимуджин, которого назвали хан океанов или хан морей, то есть Чингисхан, у него был огромный гарем и очень много потомков. И предполагают, что каждый 100-й или 150-й житель евразийского континента является потомком Чингисхана, что есть какая-то кровь через много-много поколений. То есть можно сказать, что он имеет какое-то отношение именно к великому Чингисхану. Есть еще другой такой момент. Люди, которые быстро пьянеют от малой дозы, малого количества алкоголя, тоже предположительно имеют генетику Чингисхана. Это долгий вопрос, почему именно таким образом, но пришли к выводу, нашли определенный ген именно Чингисхана и доказали, что люди, которые от малой дозы алкоголя быстро пьянеют, то есть им достаточно чуть-чуть, чтобы опьянеть, они тоже могут быть потомками Чингисхана. Хочу вам сказать, что совершенно славянской внешности люди, немецкой внешности люди, то есть европейской, да, финны по происхождению и прочее, прочее, то есть северные народы, люди, которые брали монгольские ритуалы и проводили, и у них настолько все получалось сразу же, что они просто удивлялись. Хотя, по сути, они вообще никакого отношения, скажем, к кочевым народам не имеют, как им кажется. Что еще хочу сказать? Дело в том, что я, отдавая вам различные ритуалы, рассчитываю на то, что у кого-то энергия совпадает с языком определенного народа, с генетикой определенного народа. Кроме всего прочего, я стараюсь в своих ритуалах использовать и древние тексты, и новые работы. Я вам говорила о том, что у меня есть целая тетрадь. Это именно тетрадь, не книга теней, переписанных монгольских древних заклинаний, которые мне привез человек, который воевал в Афганистане и в Монголии побывал, жил некоторое время и общался с этими людьми. Сейчас его нет в живых, но вот эту тетрадь он мне оставил. И там внизу он, скажем, по-русски примерный перевод пишет. Ритуалы на разных языках есть переданные мне, есть составленные мной. Я вам объясняла, что достаточно владеть языком магии, то есть знать слова заклинания, основные слова в магии,
народов и, возможно, имея знания и талант, составить определенные ритуалы. И эти ритуалы, составленные мной, работают точно так же, как и древние, потому что они, то есть основа их более древние знания. Итак, сундук ханши. Для чего этот ритуал? Этот ритуал для приумножения украшения личных вещей, то есть украшения, там, шубы, кольца, сувениры, если вы хотите, чтобы у вас дома было больше, мебель хотите поменять, читайте. То есть можете читать на обстановку в доме. Есть ли у нас такие? Есть казначей Висар, Анеюшка, да, много таких работ, которые на приумножение имущества, чтобы их стало еще больше. Но вот вам еще один ритуал. Читаете на свое имущество, можете открыть сундуки, можете открыть кошелек, можете открыть шкафы, начитывая на шубы, на украшения свои. И через некоторое время заметите, что их станет заметно больше, на много раз больше. Итак, читать нужно 20 раз. Можете по-разному открыть, там, посмотреть в шкафу на шубы, глядя на шубы, прочитать один раз. Потом открыть сундуки, глядя на украшения, читать еще раз. На кошелек прочитать, сундук с деньгами, если вы держите, прочитать, на сувениры, на обстановку в доме. И это все будет приумножать. Естественно, если это будет в совокупности с другими ритуалами, намного лучше все будет работать. Итак, начнем. Итак, я хочу заранее предупредить тех людей, которые уже я не знаю, миллион который раз мы предупреждаем о том, что прежде чем ко мне записаться на консультацию, смотрите, изучите канал. Есть визитная карточка канала. Это главный ролик, в котором сказано, как ко мне прийти на консультацию, да, и не нужно... Я не успею вам ответить. У меня тысячи и тысячи смс за несколько дней пробегает. Я просто физически не успею. Я не знаю, как еще вам объяснить, чтобы вы поняли. И второй момент. Люди, которые пишут внизу, напишите ритуал, дайте ритуал. Я начала их блокировать, потому что я так чувствую, что у людей просто нету ни культуры, ни воспитания, ничего, ноль. Вы понимаете, что нужно подождать. Никто вам не обязан. Люди даже находили старинные, порванные, уже просто растрепанные книги и были счастливы. И до утра сидели, приклеивали страницы, переписывали. И были рады, что нашли такие уникальные вещи, которые им помогут, да, выжить в этой жизни, подняться и так далее. Вам дарят, через некоторое время пишут внизу ритуалы. У вас нету даже уважения к этому труду, понимаете? Нету, вообще ноль. Таким людям здесь делать нечего. Потому что все, кто здесь сидит, все знают, что через несколько дней, извиняюсь, этот ритуал будет под роликом. Мне пишут, а где ритуал под роликом? У меня слова закончились, словарный запас в том числе. То есть пролистать под роликом, посмотреть вы не хотите. Я даже в этом должна вам служить. Вы понимаете, что я блокирую таких людей? Все. Никаких разговоров. Заканчиваем эти разговоры. Я устала. Могу ли я делать за своего сына, мужа? Не можете, сказано миллион раз. Какая луна, какое время луны? Сказано, откройте луна в магии, посмотрите. Если я не обозначила эту луну, лунный цикл, значит, не надо задавать вопросы. Изучите мой канал, еще раз говорю, если не хотите попасть под горячую руку. Итак. Ханиехнер, Бурхант, Залбирав. Терхалсен. О, Бурхан мин тенгри, Йоржулех, мини баяллах, мини унет, эдлел, мини мёнро, намайк хи, о тенгри, маш баян, таим баих болно. Я читаю более как возможно, именно делая акцент на как бы языковые особенности монгольские.
Вы можете читать, как вы сможете. Это не так страшно. Хани Эрнер. Бурханд Залбирав. Тер Халсен О Бурхан Мин Тенгри. Йоржулех Мин Баяллах. Мин Унет. Эдлел. Мин Мьонго. Намаихи О Тенгри. Машбаян. Тим Байх Болно. Баяллах это не имеет отношения к исламу. Слово не Аллах. Баяллах. Богатство в переводе. Или баяллаг. По-разному звучит. Это просто меня спрашивают. Вроде бы монголы как бы поклонники Тенгри, они язычники, сохранили свою первозданность, свою религию. Да, схожесть из слов это не говорит о религии. Баяллах означает богатство или богатый. Еще раз читаю. Ханиехнер Бурханд Залбирав. Терхалсен О Бурхан Мин Тенгри. Йоржулех Мин Баяллах. Мин Унет. Эдлел. Мини Мьонго. Намайхи. О Тенгри Машбаян. Тим Байх Болно. Сколько раз читать? Можете каждый день открывать шкафы, читать, открыть сундук, читать. Для этого не обязательно подготавливать алтарь. Это я здесь сделала, потому что хочу вам показать наглядно. И вообще я отношусь к своей работе творчески и с любовью, вы это знаете. И последний раз читаю. Еще раз напоминаю вам, 20 раз просто читайте. Ханиехнер, Бурхан Залбирав, Терхалсен, О Бурхан Мин Тенгри, Йоржулех Мин Баяллах, Мин Унет, Эдлел, Мини Мьонго, Намайх Хих, О Тенгри Машбаян, Тим Байх Болно. Читать можно в любое время, любого дня, ночи. Не имеет никакого значения. 20 раз читать. Вот, решили сделать, берете и 20 раз читайте на всю обстановку дома. Можете вниз спуститься, прочитать. Можете в машину сесть, прочитать. Если вы хотите, чтобы еще какая-нибудь новая машина появилась, или для этой машины есть какие-то затраты, которые вы хотите. То есть оно приумножает имущество. Помогает вам улучшить ваше имущество и качество жизни. Пользуйтесь на здоровье и во благо. Всем удачи!